еще раз прошу прощения, мы начали позже поэтому ритуальных приседаний у нас не было с представлением всех участников да? поэтому вот да, э -э да, да. каждый представится сам Тем более, Владимир, я думаю, больше здесь единственное, да. еще одна маленькая ремарка если верить заявлению президента Российской Федерации он представляет и ДНР и ЛНР в составе Украины во всяком случае это неоднократно заявлялось что бы они искали компромисса с украинской властью и свое место в Украине то есть нам как бы изначально анонсировано что целью России является сохранение коммерческого региона в составе Украины но на каких условиях это другие вещи и опять же мы тогда не слышим от него какую тогда цель преследует даже после минских договоренностей колонны с боевой техникой и с боеприпасами продолжают Ну за год уже эти цели были столько раз сформулированы и переформулированы в составе и не в составе поэтому цены известные будем ждать Владимир, страны непонятно что какие интересы преследует россия точнее не россия а лично путин для меня это точно понятно потому что богатая и свободная украина будет примером для других стран постсоветского пространства что можно жить по-другому и соответственно это большая проблема для тоталитарного руководства россии им не нужен пример им достаточно грузии но если на Грузию не показывают, что это маленькая страна, и она способна была сделать реформу, то если серьезные реформы пройдут на Украине, в Украине, то это будет действительно большим большой проблемой для руководства России. И что хотелось сказать по войне. Эту войну мы, в данном случае Украина, можем выиграть только в головах. Мы сегодня технически не вооружены настолько, чтобы э, воевать <как> с Россией. Э, мы, мы проигрываем, что касается СМИ, мы проигрываем на телевидении, мы проигрываем э, на радио. И э, Россия надо отдать должное тем, кто служит тоталитарному режиму России, они э, воюют с нами, нашими же людьми, поскольку они промыли им мозг. Они действительно забили их э, той информацией, которая не дает возможности им мыслить людям самостоятельно. Они сделали с украинской власти врага и этим пользуются у него. Поэтому выиграть на сегодняшний момент эту войну Украина может только в головах. Почему этого не понимает руководство страны? И у нас не стоят мощные ретрансляторы. Что сделала э, Россия? как только они заняли Донецк, они установили усилители, очень хорошие, серьезные усилители на Донецкой телевышке. Они вещая, увеличили сигнал в пять раз с этой вышки. пять раз. Почему у нас этого всего не делается? Хотя я знаю, что оборудование есть, и соответствующие электротеатры есть, и установлены на специальную военную технику, что можно было бы как-то увеличивать, улучшать сигнал транслировать украинские каналы. В этом плане мы очень сильно проигрываем. Uh, Убийство Немцова как раз показывает, о том, что и, чего именно больше всего боится Путин. Uh, он боится того, что uh, свободные люди вот, они дадут то независимое мнение непосредственно в России. Uh, сегодня преломать эту ситуацию мы можем uh, прежде всего в, внутри самой России. Это когда uh, матери, которые потеряли своих детей здесь, в вот этой войне, сами начнут выходить и требовать от своего руководства страны объяснений, почему и почему и кто их сюда направил воевать и за что направил. То есть, как только россия, пока россияне не начнут задавать сами этот вопрос внутри себя, э, вряд ли сильно ситуация изменится. Подтолкнуть к этому, конечно, можно. Сегодня ФСБ умышленно запугивает родственников, тех ребят, которые погибли, в э, матерей. Но это можно делать, опять же, какое-то небольшое время. И сложно сказать о том, что мать, эмоциями матери сложно легко или сложно управлять. Поскольку мать вещилась самого дорогого сына, да? и уже когда ей угрожают, что она там ее убьют или что-то еще, то это несравнимая боль. Я думаю, что все равно это критично, критичную точку они в этом пройдут. Следующий момент, это то, что нашей власти на сегодняшний момент нужно определиться. Если они на центральных телеканалах заявляют о том, что мы идем и делаем децентрализацию, то для меня непонятно, как можно делать децентрализацию, когда страна ведет военные действия, реальную войну. И самые основные затраты сейчас идут как раз централизованно через центральный бюджет, то есть закупка вооружения и помощь армии. Это все идет через центральную власть. То есть проводить в такой, в такой момент децентрализацию сложно. Проводить нужно? Нужно, безусловно. Но надо определиться, надо выйти людям и рассказать, почему и как это будет идти. То есть это должно быть понятно для людей. И что на места дадут сегодня, а что дадут после войны. То есть некоторые вещи должны все-таки оставаться централизованными. И за результат вот этих боевых действий должны нести э, конкретные люди ответственность. То есть война рано или поздно она закончится. И мы должны знать, кому, кого спросить, кто на этом месте действительно герой, кто заслужил похвал, а кто э, являлся все время предателем. Поэтому я вот хотел заметить вот эти вещи и из них делать уже выходы, выводы. Но опять же, эту войну, еще раз подчеркиваю, мы можем выиграть только в головах. Спасибо. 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 Ну, вы поднимаете такой вопрос сегодня. Во-первых, мы, конечно, можем сегодня взять, и задать вопрос правительству. Но тут есть одна проблема, о которой говорят уже дома.